Шкода, що такого мосту прямо не було віднесе. Батьки. Бо що, якось ще не треба діяти. Ой, я так. Вот мені весь тут на фаворину. Вот ты ж повставляли тепоту вчера не было. Кандыжека запердала, а? Пошла. Там не могу гулять дороги, нет? Видишь? Другая дорога. Побегуй там далее, весь это выйти и подать, старый. Не было еще далеко было. Видишь, да? Чекай, как ее сделать. Рака płynęła. No. Tutaj on była masakra, stary. To normalnie płynęła kurwa rzeka. Tutaj o, było kurwa wody od skurwysyna. Patrz tam. A tu w prawo. Teraz ci coś pokażę. Widzisz tą chatę? Widzisz tam. Nie mogę.